Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хотел поговорить о таком масле. Вот Mobil 1 синтетика 5 на 40. Значит, использовал его около 5 лет. Потом санкции, она подорожала, больше 2000 стала стоить. Раньше она стоила где-то 1300, была более доступна. Ну и в процессе я начал замечать, что при пробеге около 8000 на холодной начали греметь гидрокомпенсаторы. Заводишь несколько секунд, там гремят компенсаторы, потом прогреваются, перестают. Ну, мне это не очень понравилось. Я решил сменить масло. Сменил его, все пропало, все стало хорошо. Так что вот, неизвестно, конечно. Может быть, просто подделка. Поэтому я из-за этого не перешел на русские масла. То есть они более доступны, дешевле, меньше подделки. Неизвестно, что в этой канистре. Может, тут и бутер, конечно. Вот, поэтому мое мнение вот такое. Но если кто-то еще верит в чудо-эликсир для своего автомобиля, хотя бы покупайте. Здесь сейчас у Mobil вроде бы как вот здесь вот ультрафиолетом светишь, вроде бы светится на оригинале. То есть обращайте внимание при покупке, заядлые мобильщики, то ли вот такое, старайтесь покупать оригинал. Вот так вроде, не знаю, вот. Вроде бы все тут похоже на оригинал. Вот даже сейчас налью, может кто-то по цвету поймет, какое она, настоящая или поддельная. Ну хрен его знает, я не очень верю сейчас в такие масла. Значит, такая вот она цветом. Вот. Так что, ребята, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр. Всего доброго.